Покупая квартиру в Париже, в старом фонде Парижа, одним из главных критериев бывает наличие света, наличие много света, чтобы, если тем более улица узкая, вот у нас улица достаточно узкая, то есть соседи совсем напротив, и мы прекрасно друг друга видим. Наличие балкона – это огромный, огромный, огромный плюс. Я 3 раза сказала огромный не просто так. А это действительно огромный плюс, который добавляет ценность в плане денег квартире. Свет очень важен, но когда наступает жара, когда наступает лето, и сейчас это еще лишь цветочки, а вот когда наступает середина, конец июля и начало августа, и если квартира, к счастью, на солнечной стороне, но в то же время лето и аномальная жара происходит все чаще и чаще, мы сталкиваемся с тем, что мы живем просто с полностью закрытыми ставнями и задвинутыми занавесками. Сейчас уже практически 7 вечера, и я только-только открыла ставни, и то по половинке на каждое окно, чтобы какой-то свет был. И еще одна проблема – это вот мы живем по старинке, кстати, с вентиляторами, потому что в Париже нельзя нельзя устанавливать кондиционеры, так как это меняет архитектуру лица города. И почему я показываю камин? Потому что нагреваются крыши, и в квартирах очень сильно пахнет по дымоходу костром. Очень сильно пахнет. Это, конечно, огромный плюс. Наша первая квартира, прошлая квартира была с окнами, которые давали во двор. Мы видели, здоровались с соседями каждое утро, мы видели друг друга, но у нас было всегда прохладно. Балконом мы не пользуемся совсем, потому что в такую жару покрытие нагревается, отсюда не видно, это моя смородинка, малинка, глициния. Покрытие очень сильно нагревается, и выйти на балкон просто невозможно, потому что ты обжигаешься. И даже некоторые мои розы горят. Так что квартира на южную солнечную сторону улицы – это всегда огромный плюс, но в то же время это невыносимая жара и духота в квартирах на все лето. Кто-то пришел.